Вот интересный бренд. Он в зависимости от освещения цвет меняется. Signature. А я уже снимал. Signature. Как вам такой раритет? Или итальянцы, смотрите, какой дизайн. Просто. Чувствуете стиль, да? Вот сейчас новый тренд. То есть как бы в автомобильном строении. Здесь два духовых шкафа. Сделано очень достойно. Делают в Италии. Полностью сенсор. Swiss Made. Делают в Швейцарии. Стиральная машинка, сушка. Очень интересный цвет. Вот интересный бренд. Signature. Сборка Южной Кореи. Футуристичный дизайн. Черное стекло и такой светло-серый. Он в зависимости от освещения цвет меняется. Полностью тач-дисплей. Так открывается. Плавный доводчик. Выдвижные телескопы, пернощи, решетка, два противня. Здесь противни с фиксацией. Если кому интересно встройка без ручек, интересный вариант. А это встраиваем слева холодильник. Справа видите. Смотрите, какие петли. Молодец. Дерево, металлический кант. Это, я так понимаю, для быстрого охлаждения. Лоток. Здесь установлен температурный режим. Вот так вот пишется наименование. Обратите внимание, мощные направляющие крепления. И видите, какой шаг небольшой, то есть расстояние можно четко регулировать. Это на меня ругаются, скорее всего. Фризер минус 18. Это бренд делают во Франции. 38 микроволновки. Микроволновки делают в Китае. Ну, вот эта модель в частности. Духовой шкаф делают во Франции. Духовой шкаф с пиролитической очисткой. Джойстик управления. Белая линейка. Ну, пожалуйста, кому нужен комплект стройки европейской сборки в белом цвете. Здесь микроволновка тоже сделана во Франции. Обратите внимание. И на шильдике прописано, и на самом корпусе.
Сушильная машина, бренд, стиральная машина, бренд. Девять килограмм, 1300 оборотов. Сушка. Чего тут танцуем? Шульц. История. Как она достается? Полностью сенсор. Swiss Made, делает в Швейцарии. Стиральная машина, сушка. Очень интересный цвет для хит. Ласка новая линейка, она похожа в таком же цвете будет. Одно из стоит решений. Здесь, пожалуйста, корзина для деликатных вещей, для обуви. Эту историю очень часто спрашивают, но не во всех сушках она присутствует. Включена. Подутюг, деликатный шкаф, экстра сушка, легкий уход. Вот, программа выше крыши. Это все современные ткани. Ну, основная степь предварительная и лоток для кондиционера. Интересно, сколько она весит. Я хочу, чтобы люди знакомились с техникой во всех смыслах. Народ, это тут разбуш. Интересный цвет. Духовой шкаф. Обратите внимание, какая ручка. И так матовое стекло. Кофемашина. Компактный духовой шкаф. 45. Здесь добор в виде подогревателя. Здесь также добор для подогрева чашек для кофемашины. Очень удобно. Теперь разбуш немцы. Это 60-й духовой шкаф. Камень для пиццы. Пиролитическая очистка. Стекло маркированное. Вот так в целом смотрится. Здесь много интересного, если честно. Тут разбуш. Как вам такой раритет? Ильве. Итальянцы, смотрите, какой дизайн. Просто обалдеть. Мягкий доводчик. Смотрите. Плавно доходит. Такой интересный дизайн. Черное стекло. Вот также подогреватель. Народ, вот посмотрите. Варочный центр. Отлично. Чувствуете стиль, да? Вот сейчас новый тренд, то есть как бы в автомобильном строении, да, Mercedes, BMW,
То есть такой эмаль приглушенная, не ярко выраженная. Чугун, турбина, турбокомфорт. И также из этой серии вытяжка. Вот для любителей ретро-стиля. Здесь 2 духовых шкафа. Это с вертелом и компактный. Также здесь вертел, а это еще и с конвектором. Вот это духовка без конвекции. Интересный комфорт. Здесь, пожалуйста, подвох. Смотрите, как смотрится. Так вот. Видите, видно. Вот интересный цвет. Я не скажу вам сейчас про цены, да? Но сделано очень достойно. Делают в Италии. А это Фулгар Милано. Духовой шкаф с пиролизом. Смотрите, какая термоткань. Если честно, вот по вот этой раме, ну как бы по основанию, да, чем-то похоже на Бертоццони. Случайно их не один завод делает. Или Маджестик. Просто стилево. Очень нравятся вот эти вот комфорки. Интересно. А это фурнитура Ильи. Здесь цветовое решение, да, и фурнитура. Очень интересно. Для меня, во всяком случае. Signature. А я уже снимал. Signature. Опс. Туда заливается водичка. Такая емкость. Тяжелый противень. Реально тяжелый. Казалось бы, смотрите, обычные ребра, да, но выезжает достойно. То есть это сама конструкция противня так интересно сделана. То есть нет вот этого скрежета. Да, рецептов здесь, конечно, выше крыши. Мясо, птица, морепродукты, выпечка. А вот это я не пойму, смотри, Алексеевич, это же сейчас он работает как фризер, как морозилка, да? Вот эта штука. Ее, наверное, можно выставить как холодильник.
Фризер. Минус 19. Там народ с вазочками живет, тоже технику разбирает. А это только морозилка или Да, только морозилка. только морозилка? Да, уж видите, он бедный висит. Не, это я вижу. Я думаю, может, он может и так, и так. Не, он так не может. Конечно, То есть комбинация морозильной камеры и видно, что изначально я подумал, что здесь как бы холодильное отделение. Небольшая оговорочка по Фрейду. Так, народ, что еще показать? Хочу посмотреть вот это. Снять Мастер Блэк. Вот новый цвет. Тонированное стекло. И здесь матовое стекло. Автоматический режим. Очень удобно. Богатая комплектация, пиролиз, 4 стекла. Красный цвет, нет, 5 красных, 2 зеленых. Да, и чтобы они были Вот это линейку я уже показывал популярны. в этом цвете. Доборы в виде подогревателя.